Когда-то так сказал мудрец, в гармонии с землей нам заповедал жить отец, и твой, и их, и мой. Землянин, будь ты в чистоте, вод, трапезы и сна, а наипаче береги наследственность зерна. Прошло не так уж много дней, забылись те слова. Пришла эпоха заводней, эпоха урывай. Теперь нет мяса в колбасе, и в сыре сыра нет. Пальмовым маслом в молоке дольют жиропакет. Трансгенно соя и крахмал, везде их хитрых рож. Их рож коммерческий оскал, везде ты, друг, найдешь. Корыстолюбцам и дельцам, подмявшим пищепром, бесстыдным душепродавцам земля не даст вам дом. Ваш идентичный аромат мне в йогурте не мил, и усилитель глутамат природный вкус не сбил. В своих продмаговских сетях вольны вы накрутить надбавку до небесно, ах, не вечно вам царить. Пройду я полем и селом, на пасеку зайду, из-под коровы молоком напьюся на виду. Мне в сердце, уж поверь мне, брат, ты этого насчет, свой низкосортный суррогат не клали бы еще.